Итак, сегодня мы будем готовить рыбу в сливочно-чесночном соусе. Филе рыбы, соль, перец, сливки 15%. Здесь у нас масло, чеснок и укроп. Режем рыбу на кусочки, такие, которые вам нравятся. Берем чеснок, тоже режем, желательно мелко, кто как может, приблизительно вот так вот. Вот мы его порезали, мелкий чеснок. Включаем сковородку и ложим 50 грамм масла. Так, чеснок у нас есть. Сейчас масло нагреется. И мы обжарим чеснок вместе с рыбой. Итак, вы видите, масло на сковородке расплавилось. Добавляем чеснок. И обжариваем чеснок минутку-две. Вот, если видите, наш чеснок поджарился. Сейчас мы добавляем сюда рыбу. Вот. У нас обжаривается рыба и чеснок. Так можно помешать его аккуратно. Он хорошо обжарился. Со всех сторон перевернем. И сейчас будем добавлять сливки. Я хочу, чтобы у нас было много. Рот его добавляю. Почти 500 грамм сливок. Он получится вкусно. Это 250. И еще 250. Теперь соль, перец. По вкусу. Закипает 5 минуток. И потом добавляем укроп. Еще минутку. И готово. Пока рыба будет готовиться, мы порежем мелко укроп. Я люблю мелко. Очень. Поэтому приблизительно это делается вот так. Я думаю, нам этого будет достаточно. Итак, пару минут прошло. Солим. Потом еще раз попробуем. Перчик. И на газ. Итак, наша рыба почти готова. Если вы видите, я не знаю как, он густой. Если он еще постоит больше, он еще больше загустеет. Добавляем укроп. Все это перемешиваем. Даем так постоять несколько минут. И можно кушать. Приятного аппетита!